Фу, бля. На улице, короче, минус 20, наверное, с чем-то. Я весь задрыгну его нафиг, эту рыбалку, время 11. Костерчик вот разжигаю, согреться надо. Так. Сапоги, да, к сапогам, короче, вот эта вся наледь, она все примерзает к этим сапогам. Приходится палкой остукивать. Поставил жерлицы, короче, сколько было тут у меня живцов. Поклевки ни одной не видел еще. Рыбачить невозможно, вообще все обмерзает. Лунка, леска. Сейчас вот ярила вышла. Немного согреюсь, ноги отойдут. Поеду опять на перешеек, там, может быть, поклюет что-нибудь. Вот это я уже в третий раз разжег костер. До этого, короче, все потухало, пока там рыбачил, лунки обходил. Костер тух просто и все. Че по рыбалке, короче, одну поклевку всего лишь видел. Всего лишь одну поклевку. Вот сейчас недавно и все. Обедать не обедал еще, еда у меня здесь греется. Жерлицы выставленные, которые они вообще тоже не работают ни хрена. Сейчас буду обедать, греться у костра. Вот собака барахлит, короче. Поменял свечку. Свечка черная, всю забивает сажей. Вот. Воздухофильтр там маленько дырки перекрыл, которые были открыты. Ну, по-другому сделал, маленько лучше побежала. Намного нормально, я думал, все уж. Это я веревкой подвязываю пояс, чтобы у меня еда не провалилась туда, в штаны, дальше. Ну а сейчас все, я уберу. Кармашек. Просто и кукурузу ушел хорошо. Еда нормально согрелась вроде. Колбаса замерзла. Хлеб нормально.